Друзья, с вами я, Карина. Вы, наверное, не знаете, что у меня есть кот. А если даже знаете, то откуда? Ну да, я знаю то, что можно узнать, то, что у меня на лотарке стоит беленькая кошка. Так вот, это моя кошка. У меня она там в бантике и в очках. Просто красота! Что сейчас было с моим голосом? Не суть, давайте я ее поближе вам покажу, ознакомлю и расскажу про нее. Улыбайся на камеру, ты будешь будущей звездой. Кому я знаю то, что она... чё? Блин, что я несу? Ее зовут Вера, и я знаю то, что это не кличка для животного, но ей это имя подходит. Скажите, что ей это имя подходит. Не укай на меня. Это мой настоящий оператор. Она двигает мою камеру. Спасибо тебе, Вера. Я вам сейчас расскажу, откуда она у меня появилась. И прочим остальное. Появилась она у меня летом, в июне, в июле, в августе. Во. Спасибо. Числа я не помню какого, ну, это не суть, впрочем. Она была ангельским, беленьким, пушистеньким, маленьким котеночком, который так и хотелось задушить. Ха-ха-ха. Вы этого не слышали. Но сейчас она себя ведет как... Не знаю кто. Ну, о, боже мой, с ней нервы все уйдут прочь. Если честно, она мне как родная сестра. Мы с ней дурачимся, играем, много чего делаем. Да, много чего делаем. Одним словом, идиоты. Мы с головой не дружим, нам больше никто не нужен. Что-то там еще говорится, мы два влюбленных идиотов, типа тёмуё. Ребята, кто разбирается в кошках, напишите мне в комментариях, у нее карие глаза. Скажите, это редкая порода или нет? Ну, короче, мы далеко отошли от темы, да. Как и все кошки, она мне любит действовать на нервы. Я терплю. Она очень сильно любит играться. Ей 1 год. Она меня любит. И я ее тоже. Ребята, если вы хотите такой же себе кошку, сразу вам говорю, она вас будет бесить. С ней невозможно жить. Я сразу говорю. А вообще, что это я говорю-то все? Ребят, ай, знаете, как это больно? Она еще очень сильно кусаться любит. Хотите посчитать, сколько у меня царапин на руках? Вот, там, вот вся у меня вот эта рука в царапинах. И, блин, вот это, блин, еще. Диваленок маленький, ну, миленький. Хватит кусать меня, а то не получишь еды. Ау! Ребята, это настоящее какое-то говно, блин. Иди отсюда. Вот она боится камеры. Она со мной любит играть в гляделки. И корчит мне морды свои. Да. Она любит на меня нападать, мучить меня. И 1 раз, когда я спала, она мне прям в лицо как прыгнет и так бах, и все. Что я говорю про нее? Вот что я говорю? Она такая милая одновременно, такая розовая, она такая... Мы далеко отошли от темы. Иногда у меня бывает такое, что я думаю, что она не кошка, а какой-то человек. Потому что она себя ведет не как кошка, а как человечина какая-то. Да. Она так всегда любит делать. Она любит вылуплять свои глаза и показывать мне свою ужасную корчавую морду. Корчавую. Что? Запишу это в словарь тупых слов от Карины. Страница 999. Мы далеко отошли от темы. Ну, как бы кошка у меня очень милая и одновременно ужасная. Хватит ходить у меня там под столом. Ребята, вот я сейчас встала, она убежала от меня. Так, ты где? Вот она. Вот она, вот она. Она там, да. Да, она точно там.
как бы вы не видите, но оно точно там. Отлично. Ну вот, это была вся моя кошка. Если я еще, извините. Так, Срань, иди отсюда. Убежала. Если я еще что-то вспомню про свою кошку, я обязательно второе видео сниму про свою кошку. А пока, пока.